Всем привет, дорогие друзья! И сегодня мы с ребятами вот находимся на доме нашем загородном и будем с котом и с ребятами купаться в бассейне. А бассейн мы вам сейчас покажем. Здесь подключена система специальная, которая очищает этот бассейн. И вот так у нас выглядит. Вода? Да, вода там есть. Там у нас дровишки есть. Сейчас разведем костер и будем делать сосиски на костре. Да, Полин? Да. Как у тебя дела вообще? Хорошо. А что ты ребятам передашь? Всем хорошего дня. Всем хорошего дня, ребята. Санек, а ты что, с котом гуляешь? Да, вот он кушает травку. Травку кушает? Да, на поводочке, чтобы не убежал. Папа, я тоже подержать. Давай, И вот. давай. Полина будет на поводке держать вот этого прекрасного кота. Привет. Вот такой кот у нас есть. Держишь? Котик. А у соседей у наших есть зайчик, и он выходит иногда погулять. Но происходит это обычно вечером, потому что зайцы ночные животные. Вон Ромка выскочил. Так, ребята, сейчас я набираю дрова. Вот. И мы пойдем с вами их закидывать в камин уже. Вот такую стопочку я набрал. Пойдем сейчас закинем. И будем сосисоны жарить, да? Не сосиски, а картошку. И картошку, и сосиски. Ребятки, вот так мы выкладываем. Запомните, ребят, чтобы огонь хорошо горел и быстро. Сейчас помогу. Его всегда нужно складывать домиком. Вот таким образом. Чтобы внизу там был кислород внутри, а сверху пламя развивалось. Друзья, сейчас я вам расскажу, как с помощью двух бумажек зажечь вот такую огромную гору дров. Благодаря чему? Благодаря тому, что есть хорошая тяга, когда правильно сделан камин. И по идее оно должно у нас все разжечься очень даже быстро. Давай мне бумажку. Хочешь помочь мне? Вот даже Рома сможет ее засунуть. Вот сюда засовываем. Там есть всем ребята. Что у тебя есть? Там есть всем ребята в камере. В кавере? Да. Рома такая снимаешь? Да. А как ты говоришь? А с кем ты гуляешь? В камине. Ребят, возвращаемся к нашим спичкам и к нашему огню. Буквально две бумажки там было. Смотрите, что значит, когда есть хорошая тяга. Запаливаем спичечку одну. И поджигаем эту бумажку. И я вам показываю. Оно потухло. Еще разок, да? Показываю. Берем спичку. Поджигаем ее. Кладем сюда к бумаге. С одной стороны можно. И вот там, где Рома подпалил, со второй. Тут она горит. И вот с этой стороны тоже поджигаем. Ну что, идет дым? Пошел дымок. И что будет? Костер будет. Пап, там маленький паучок. Где Вилли? А где Вилли? Ой, кот убежал, да? А где кот? Саша, а где кот? А, вот поводок. Держите, держите скорее, пока Мисс не убежал. Он не хочет. Он возле бассейна прилег в тенечек, видите? Да. Как ты ему говоришь? Вилли, уходи. Мы тут Вы стояли. пришли погулять? Да. Ребята, возвращаемся к нашему костру. Я вам показываю просто, как он уже там, наверное, потихонечку разгорается. В общем, ничего не вышло. Может показаться на первый взгляд, но дым идет, а значит, там все, процесс идет. Папа, можно я пойду возьму стаканчик для сливнячка? Возьми. Из трубы идет. Из трубы идет дым? Да. Говорю, что я пока на одному глазу, я закрываю второй глаз, потом говорю, молодец, что он не уходит.
Папа, где снеговичок? Не знаю, где он там был. Особо ничего не получилось, потому что слишком мало бумаги, она была скручена. Сейчас мы возьмем вот такой пакет бумажный, старый, засунем пару бумажек сюда, просто порвем его. Желательно при разжигании костра, чтобы бумага была вот так вот сжата максимально, и тогда она лучше будет гореть. Вот, приподнимаем один слой, ставим вот так бумагу раз, берем по-быстрому раз, бумажечку. Можно положить прямо сверху, вот так сюда, чтобы оно все взялось огнем. Раз, раз, раз. И вот еще последнюю бумажку. Вот сюда куда-то. Комар меня летал. Комара, ты же не боишься комаров. Ну боюсь, он же меня хотел укусить. И вот так вот, ребятка. Главное, чтобы конструкция домика была. Ну, и так пробуем. Дубль 2. Спичка 1. Давайте. Тогда мы использовали несколько спичек, сейчас мы используем одну спичку. Итак, поджигаем. Первый угол. Второй угол. И что будет? Будет костер настоящий самый. Смотрите. Потихонечку оно начинает гореть. Мама, Вот, видите? Вот, видите? За счет тяги оно сейчас просто замечательно все разгорится. Видишь, Рома, я тебя научу костер делать. Главное, чтобы был домик из деревяшек. Бумажечки скручиваешь вот так вот. Видишь, сыночек? И сейчас оно очень быстренько все разгорится. С одной буквально спички, без всяких распалок, без всяких углей. И будет у нас, правда, у нас не хорошее дерево, а такое досочное, но, по-моему, из какой-то нормальной древесины. Ну, вот видите, распаливается эта бумажка. За счет тяги оно тянет все наверх. Дело пошло. Дело пошло. Просто-напросто тяга хорошая и все. Вот тут уже чувствуется это что? хороший огонь. Тепло. Ребят, ну видите, как папа распалил костер? Раз, два и все. Вы думаете, что это горит бумага? Да. А горит уже на самом деле и деревяшка, потому что тяга тут просто замечательная. Обратите внимание, видите, как оно? Раз, раз, раз и пошло. Или опять ушел? Или да? Проверим. А вон слизняк надулся, видишь? Где? Где надулся? Вот. Опять! Ну иди смотри за ним. Давай его поджигем. Короче, видите, около минуты и костер уже готов. Горит реально сразу древесина, не только бумага. И уже из-под низу потихонечку оно будет разгораться. Тяга, видите, наверх все тянет там. А на лицо не Труба может идет. подниматься. Уже идет! Есть, а ну покажи. Молодец! Да, вон у нас идет дым из трубы. А вон и Вилли гуляет. Молодец! Тут. Ребят, вам тут нравится? Покатать меня? Давай. Давай, сильно. Сильно, конечно. Ой, какая ты молодец. Какая ты силачка. У-ху. Полин, ну ты даешь. Какая ты сильная. Спасибо, хватит. Спасибо большое. Дайте поцелую вас. Я хлопаю вот так раз, два, три. Раз, восемь. Ты... Ты малая такая. Папа, поджечь мне палочку. Ты малая такая. Надоели ведь такая Папа, малая. поджечь мне палочку. Подожги. Да. Давай. Поджи. Смотри. Раз. Взяли мы вот такие вот сосисочки. Для гриля специальный кетчуп. Санечка, что тут делаешь? А я проверяю картошечку. Скорее всего, сделаем пюрешку вкусную. С сосисочками самое то. Папуля, мне надо вот это поджечь. Это нельзя, оно сделано из полиэтилена, это нельзя. Сильный дым. Дым сильный? Где? Давайте покажем. Давай. Вот он. Огонь по-прежнему горит. Вот сильный. Покажи. Вот он. Ага, точно. А Вилли задумал побег.
А он сейчас хочет к соседям дернуть. Смотрите, смотрите. Держи, Ром, держи его, чтобы он не убежал. А Вилли когти точит. Он лапами своими. Ночь. Он что делает? Он грызет. Он ногти точит. Да. Вот видите, какие у него ногти, и он точит их. Почему он точит? Об кизил. Это дерево называется кизил. Видите, вот растет кизил тут. Да, и ягоды. Это называется ягоды кизил. Да. О! Я нашел подходящую. Поджечь? Да. Давай. И вот подходящую. А мне надо. А мне надо это. Давай, Ром. А как? Вот она, видишь? Эпицентр огня всегда в середине. Все уже? Да. Да. О. Аккуратно, ребят, не обожгитесь. Я смотрю, как дым идет. А Вилли все задумывает побег. Держите, ребята. Держите, держите его. Держите. Вилли, Вилли. Вилли. А буду держать поудок. Ура! Вилли спасены! Вилли уже спас. Папа, там сильный огонь! Ну вот, я же говорил, что он разгорится очень сильно. Да я так сделала. Ты сделала? Да, А как у тебя так получилось? да. Такая решетка у меня есть. И я буду на ней жарить сосиски. А тем временем костер уже вот такой. Тут буквально 10 минут, и оно уже превратится в угли. Есть специальный пылесос для бассейна, но я его что-то найти не могу. Поэтому воспользуемся старым методом. И возьмем вот эту вот штуку. И повылавливаем немножечко всякую гадость. Вот, видите, там всякие мошки, мушки. Чтобы дети могли нормально купаться и комфортно себя чувствовать. Вот и все. Будет чистенько у нас. Да, насобиралось за несколько дней много всякой живности. Потому что никто не купался. И даже вон кузнечик. Вот он, кузнечик. Живой еще. И пчела живая. Это мы вот сюда. Ромашку. Так, что это? Это для меня? Да. Класс, спасибо. А где папа наш? Вот там идет. А что же он делает, ребят? А папа чистит бассейн. Я уже заканчиваю его чистить. Он уже, можно сказать, практически чистый. Смотрите, как тут будет классно, да, ребят? Мама, подними меня на ручки. За весь день прилетят всякие мошки, букашки, листики. Я промокла себе. Вон, смотри, нос. пацанчик стоит. Тебе уже не терпится прыгнуть в воду, Ром? Да, не терпится. В жаркую погоду самое оно. Бабочка! Молодец. А вон и любимые бабочки Ромины. Помоги. Кто это у нас тут? Собачка. На, держи. Спасибо, Ром. Они тебе пригодились? Да. А теперь и я надену очечки. Папа, можно я попробую? Давай. Теперь Рома собирается помочь папе. Давай, малыш, не подведи. Смотри, где гадость всякая, вылавливай ее. А Полина с собачкой. Фух, ребят, жара стоит невыносимая, особенно возле огня. Вот я уже почистил бассейн. И смотрите, что с моим огнем произошло. За 20 минут остались одни угли. Сейчас мы с Сашенькой будем накладывать вот на нашу сеточку наши замечательные сосисочки. Так. Жар там приличный стоит, поэтому
Думаю, приготовятся они быстро. Мы уже Ребята смотрят мультики, мы уже голодны. Вы мультики смотрите? Да. А что смотрите? Смотри, чудо-сумка. Смарта и чудо-сумка ребята смотрят. И застегивать туда его до конца. Отлично. Ставь, Сеня. Туда, да, за вот эти штыптики, которые... Не-не, назад чуть-чуть. Вот так, да. Смотрите, только положили, оно уже... Ха-ха! А она уже беленькая. Прикинь, Сань? Это быстро, это 5 минут и все готово. И Санечка уже стол сделала. Красивенький такой. только мы спрятали от мурашек всяких. Квасек бери. Квасек! Саня, это квасек. А налей мне кваска чуть-чуть. Кваська. Ага. Спасибо. Ребят, этот квасек, летний жаркий день, я пью за вас. Хорошо. Переворачиваем сразу же спустя минуту, потому что жар просто очень сильный. Буквально от этих досок небольшого количества, понимаете? Тем более это на полуфабричные, фабрикатные, или как это правильно называется, сосиски. Они уже будут готовы буквально 10 минут и все. Фу, бассейн я почистил вроде. Нашел швабру там другую, которая чистится как электро уже, ну, с помощью давления воды. Но мне кажется, и так нормально. Покупаться нам будет чуть-чуть тут. Ну ничего, от этого все равно никуда не денешься. Сейчас покушаем, покажем вам, как сосисочки приготовились. И будем купаться и развлекаться. Ты печеньем перебиваешься пока что? Смотри, видишь, сосиски вон жарятся там уже. Ага. Огонь закончился, остались угли очень сильные. Видишь, если туда руку поднести, какая жара будет. Только железку не трогай, потрогай вот так вот. Ага. Чувствуешь? Да. Ребят, вот тут их надо переворачивать уже каждых пару минут, потому что жара просто там невыносимая стоит. Да, сосиски-то необычные, оказывается, они музыкальные, послушайте. Вы слышали таких хоть раз музыкальных сосисок, а? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, посмотрите. А? Какой запашок стоит. Сейчас еще один разок переворачиваю. И все, и можно уже подавать к столу. Это уже все за столом. Сосиски готовы. Это уже точно. Я беру вот такую штучку, чтобы не обжечь руку. А вот и сосисочки. Готовы, Сань? Покажи, я не... Давай на тарелку, чтобы не капал жир. На тарелочку снимем. Ручка очень горячая от жара. Ребяточки, давайте. Сосисоночки. Как вам сосисочки? Вкусно. Аппетитно выглядит? Да. А тебе нравится? Да. Посмотрим, давайте, какой мама пюрешку сделала. Я не буду кушать второй. Не хочешь? Я буду сосиски жарить. Хорошо. Все, ребят, всем, кто кушает, приятного аппетита. Мы сейчас покушаем и пойдем. Гулять. Нет. Бассейн. Правильно. Правильно. Всем приятного аппетита! Как тебе, Сань? Очень вкусно. А тебе? Они с чесночком такие. Ты замазюка. Ребят, сосиски просто бомба. Берешь вот так вот сосиску. Бомба. Бомба, это точно. Кетчуп. Как вкусно. А ну? Да. Вот у нас огурчики и всякая такая. На. Скоро будем купаться. Я уже вкусно поел, теперь я прыгну в воду. Ребят, прошу не обращать внимания на... Ну, вы поняли? Это мы поправим. Я вот этих всех, вот этих. Так, может, прыгать будешь сразу? Теплая водичка? Да. Ну так прыгай, не бойся. Давай, раз, два, три. Ой. Вот молодец. Хорошо, да? Ребят, ну вот такой бассейн. Он, в принципе, не маленький. Сейчас я проплыву под водой. Здесь бассейн. Давай. 1, 2, 3.
не получилось весь. Ну да, только ничего, что я могу проплыть метров 30 под водой. Ой, как хорошо. Что-то Рома подзабыл. Надо, когда я делаю вот так, смотри. Типа 1, 2, а потом прыгаем. 3, помнишь? А Полина пошла в комнату играть игрушками. Полина! Какие малой так. Рома, расскажи, сколько тебе лет? 4,5. Сколько? 4,5. Ничего себе, так ты большой пацан. Да. Понятно. Та-дам! Лайк. Лайк у кого под мышками тоже есть. Волосики. Ого! Здорово! Вот такой бассейн, ребятки. Будем заканчивать на этом наше видео, да? Да. Закончим мы вот таким отличным прыжком. Ребят, спасибо, кто посмотрел его. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. 1, 2, 3, поехали! Пока, ребят! Пока.